слышите странные звуки в машине, скрип, стук, свист, игнорировать их опасно. И вот почему. Любой новый звук – это сигнал о том, что что-то вышло из строя. И если вовремя не проверить, мелкая проблема превратится в дорогой ремонт. Так какие звуки бывают и что они могут означать? Может привести к снижению эффективности торможения, увеличению тормозного пути и к риску полного отказа тормозов. Может привести к потере управляемости, риску разрушения деталей и ускоренному износу других элементов. Может привести к перегреву двигателя, потере зарядки и глушению систем. Может привести к заклиниванию подшипника и потере контроля над автомобилем. Это лишь часть примеров. Прислушивайтесь к машине, она редко шумит просто так. Любой новый звук – повод для диагностики. А ждать – значит платить больше. Недавний случай сервиса. Клиент долго игнорировал гул сзади, заклинил подшипник. Это привело к блокировке колеса и повреждению ступицы и диска. А в результате чего стоимость ремонта увеличилась в 5 раз. Поэтому, если вы услышали новый звук, не ждите, пока станет хуже. Запишитесь на диагностику, это будет безопаснее и дешевле. Автосервис за рулем.